YouTube канал Путешествие дикарем. Друзья, всем привет! Сегодня нахожусь в лесу, в таком вот зимнем. Немного сегодня холодно, градусов 10 мороза. Я развел такой вот костерчик, хочу вам показать, как я его сделал. Это типа нади, но не надя в привычном понимании этого дела. Видите, вот старый пенек, сухой вот я положил. А там я сначала мелкие палочки подбрасывал, чтобы оно разгорелось, а потом положил вот 3 бревнишка таких небольших. Это дерево, ну как росло, оно стояло сухое, я его свалил, небольшое такое, и вот оно уже поломанное было. Вот. И здесь видите, как сложил. И какой жар, то есть на дворе градусов 10 мороза, вот снег везде. А здесь прям такой жар, что аж сидеть невозможно. Вот здесь у меня такое вот бревнишко, чтобы сидеть можно было, я поставил. Вот оно. Сейчас я отойду, покажу. Вот. А здесь может быть в метре этот костер. Так жар страшный. Здесь можно вот если вот возле этого бревнишка положить каремат, постелить. Еще небольшую стеночку такую сделать, чтобы не задувало. Переночевать можно. Время от времени подбрасывая туда полежки. Вот видите, как хорошо. И подбрасывать не нужно. Нужно так слаживать эти бревнышки, чтобы они были довольно плотно сложены, иначе оно гореть не будет. А так вот дыма почти не дает, вот небольшой дымок вот дает и горит. Очень тепло. Так что если вам нужно согреться в лесу, вот пользуйтесь таким способом. Еще чем хорошо, что этот пенек, видите, он высокий. То есть оно горит здесь. Этот пенек уже разжарился, и он инфракрасный нагрев дает сюда, как экран. То есть очень-очень жарко. Причем самого огня там особо нет, видите, какой небольшой огонек, но там жар, там страшный жар. Пищу, правда, на нем готовить так особо не приготовишь, но согреться очень удобно. Так что если нужно согреться, вот можете пользоваться таким способом. Но будьте осторожны, чтобы ничего у вас не загорелось. И вот такой вот, сегодня такое вот было видео. Если видео вам понравилось, было полезно, ставьте лайк, подписывайтесь, пишите комментарии. Ну все, всем до новых встреч, новых видео, всем пока! Канал Путешествие дикарем.